Здравствуйте! В эфире программа «У редакционного камина» фармацевтического вестника. Сегодня мы работаем на площадке первой международной конференции «Что происходит на рынке медизделий», организованной компанией «Информедиа». И сегодня у нас в гостях начальник управления по борьбе с картелями Федеральной антимонопольной службы России Андрей Тенишев. Здравствуйте, Андрей. Да, здравствуйте. Борьбу с картелями в сфере обращения медицинских изделий ФАС на самом деле ведет давно и уже, можно сказать, успешно. Тем не менее, сообщений, поступающих из регионов о том, что раскрыт очередной сговор, меньше не становится. В чем проблема? У ФАС мало инструментов для борьбы с картелями? Или же наказание слишком слабое, и поэтому не страшно участвовать в картелях? Ну, смотрите, вот страшно или не страшно, это, наверное, вопрос залу. Я просто сейчас расскажу те параметры наказания, которые грозят за любого рода антиконкурентные соглашения, а дальше решайте сами. Вот. А что касается того, что дел все больше и больше, начиная с 2015 года мы просто такой взрывной рост картельных и всяких иных соглашений в сфере поставок и медицинских изделий, и медикаментов, мы их фиксируем. Вот. Может, наоборот, у нас инструменты появились, и достаточно неплохие инструменты для выявления этих соглашений, для доказывания соглашений они есть. А вот все тайные, наверное, картели и то, как мы их находим, тут не расскажу, это точно, да? Но, уверяю, инструменты есть. Вот. И статистика показывает, мы только за прошлый год 80 антимонопольных дел по различного рода сговорам. В основном это сговоры на торгах, да, когда государство закупает медикаменты, закупает изделия медицинского назначения. О чем запрещено договариваться? Запрещено договариваться о цене, то есть запрещено договариваться не конкурировать между собой на торгах, и запрещено договариваться с государственным заказчиком о том, чтобы ограничить конкуренцию на торгах. Вот все, в принципе, запреты самые простые. За нарушение запретов что может быть? Для хозяйствующего субъекта, который в этом соглашении участвовал, штраф от 10 до 50% от начальной максимальной цены контракта, независимо от того, выиграл эти торги хозяйствующий субъект или не выиграл. Ну вот и считайте сами, да? Это много или мало? Но на практике вот самый большой штраф пока, который уплатила компания в сфере фармацевтики, 201 миллион рублей. Вот, а так, ну, на один картель, да, где там несколько компаний участвуют, ну, сумма штрафов может достигать нескольких сотен миллионов рублей. Это вполне такая, ну, вполне обычная, я бы сказал, цифра, к сожалению. Вот. А какие при этом инструменты есть у ФАС, чтобы выявлять картели? Про наказание еще не все сказал. Потому что здесь мы говорим, когда мы говорим об административных штрафах, мы говорим об ответственности юридических лиц, да, когда компания несет ответственность. Но в законе у нас еще предусмотрена ответственность для менеджеров, для должностных лиц самих компаний. Это в том случае, если доход превышает 50 миллионов рублей, либо ущерб превышает 10 миллионов рублей, это может быть уголовная ответственность. И такие уголовные дела уже у нас есть. А в том случае, если компания договаривается еще и с государственным заказчиком, то, сами понимаете, государственный заказчик – это должностное лицо. А если должностное лицо о чем-то договаривается, ну, точнее, даже не о чем-то договаривается. О чем-то договариваться, наверное, можно. Нельзя договариваться о цене и нельзя договариваться об оказании преференции одной компании и ограничений конкуренции для других компаний. Вот такого рода договоренности могут повлечь и уголовную ответственность для государственного заказчика. Такие дела есть. Только в сфере закупок медикаментов и изделий медицинского назначения у нас 4 таких уголовных дела. У нас уже, нет, больше, 5. 5 уже 2 участников осуждены, причем 8 лет лишения свободы и 9 лет лишения свободы. Я про госзаказчиков. Под стражей у нас сейчас министра здравоохранения Дагестана, бывший, под стражей министра здравоохранения, ну не у нас, а
у правоохранителей, министра здравоохранения Камчатки, но везде речь идет об ограничении конкуренции на торгах. Вот, это мы говорим о ограничении конкуренции, да, а следователи это квалифицируют как злоупотребление должностными полномочиями. В суд направлено уголовное дело в отношении замминистра здравоохранения Самарской области. Ну вот, например. Это про уголовную ответственность. Ну, еще целый ряд уголовных дел о тех картелях, где не было чиновников, да, а были только коммерсанты. Это Новосибирск, это опять в Самаре, это в Москве есть такие дела. Ну, там пока не закончилось приговорами, дела расследуются. Но это я к тому, что, да, правоохранители начали активно сейчас выполнять поручения президента о противодействии картелям и стали возбуждать уголовные дела. Так что риски большие. Про инструменты теперь. Смотрите, у нас практически все государственные закупки, да, вышли на электронные торговые площадки. Ну и когда-нибудь мы добьемся, что и закупки, ну я имею в виду закупки по федеральному закону о контрактной системе, да, плюс часть закупок по 223 федеральному закону. Я думаю, что рано или поздно все закупки по 223 закону тоже будут в обязательном порядке на электронных торговых площадках. А дальше все очень просто. Что обеспечивает электронная торговая площадка? С одной стороны, определенную анонимность для участников торгов, когда они не видят друг друга и трудно договариваться. Не всегда это работает, да, есть там олигопольные рынки, где 2-3 там поставщика либо производителя, и как там их не прячь за порядковыми номерами, да, все равно они знают, кто, и они договорятся, может быть. Вот. Но, тем не менее, барьеры определенные создают это, с одной стороны. С другой стороны, это полная открытость для регуляторов, для контролеров. То есть я вот из своего кабинета могу посмотреть там в режиме онлайн, как прошли закупки, там, начиная от Калининграда, заканчивая Владивостоком. Вот это вот, если брать географическое измерение, да, а если брать по времени, то начиная с 2012 года, когда у нас начались первые электронные закупки, весь архив хранится, и в любой момент я могу всю историю там, участия компании в торгах посмотреть ретроспективно, там, практически 6 лет назад. И все видно как на ладони. Кто в какую секунду, там, с каких компьютеров, какие ценовые предложения делал, какие заявки подавал. А дальше есть определенные фильтры, по которым мы эти все подозрительные закупки отбираем. Есть определенные программы, по которым мы отбираем различного рода доказательства вот этих антиконкурентных соглашений. И все, дальше. А дальше антимонопольное дело. Но в особо сложных случаях, конечно, мы еще имеем право выйти на внезапную проверку, прийти с проверкой в офис, да, скопировать содержимое компьютеров, документы скопировать необходимые нам, ну, вот, осмотреть помещения, офисы, все. Пока этого хватает. В 2017 году сколько все-таки было раскрыто картелей именно на рынке медицинских изделий? И вот вы сказали о внезапных проверках. В 2017 году кого посещали? Перечень компаний большой. Мы где-то, если брать в целом, да, по картелям, порядка 90 вот таких внезапных проверок провели. Ну, наверное, третья часть была вот эта фармация и медизделия. 80 решений мы по картелям вынесли, но это вместе с фармацевтами. Вот отдельно я, если бы знал, конечно, то я бы разделил, наверное, но пока вот 80 решений. Но возбуждены еще дела, и они рассматриваются, и сейчас рассматриваются, так что... Но, тем не менее, тенденцию к снижению или, наоборот, к росту картелей вы наблюдаете какую? Ну, смотрите, мы на самом деле посчитали итоги работы в первом полугодии 2018 года, на четверть где-то снизилось количество возбужденных дел. На четверть. Но при всем при том мы начали фиксировать другого рода тенденцию. Дел стало меньше, да, а масштаб дел больше. И когда вот один картель охватывает там несколько тысяч аукционов, вот, то есть договаривается не в отношении одного аукциона, давай вот я здесь буду побеждать, а ты мне уступишь.
ну, 2000, 3000, 5000 аукционов. Вот о таких масштабах идет речь. И доходы одного картеля там достигают десятков, а иногда сотен миллиардов рублей. Это первое. А второе, все чаще и чаще вот в этих картельных соглашениях участвуют государственные заказчики. Вот, то есть они, хозяйствующие субъекты, договариваются между собой, да, я должен победить здесь, ты должен победить здесь, мы выходим, не торгуемся, не снижаем цену, но дальше, а вдруг кто-то придет, да, а вдруг кто-то составит нам конкуренцию, и цена снизится, это же невыгодно, да? Тогда они приходят к государственному заказчику и начинают договариваться о том, что ты отклони заявки всех, кто в этом картеле не участвует. И зачастую уговаривают, там уж возмездно или безвозмездно, это другой вопрос. Взятки доказывают правоохранители, а не мы, да? Нам надо доказать сам факт договоренности. Но мы доказываем это. И хуже еще начинают договариваться о начальной максимальной цене контракта. Давай мы ее сформируем там, таким образом, чтобы всем было не обидно. Да, там. Ну, по крайней мере, на сегодняшний день, вот что мы зафиксировали, завышение по некоторым делам, завышение НМЦК там, от 20%, ну, это вроде так безобидно еще в пределах, может, каких-то вариаций, ну, по некоторым позициям в 5 раз. И вот эту разницу, да, потом они делят с государственным заказчиком. И понятно, что такие заказчики уже не на свободе. Ну, может, кто-то еще на свободе, но я думаю, что недолго. А можете привести пример, вот, допустим, самого громкого дела 2017 года, ну, возможно, 2016, самого большого масштабного картеля в сфере медизделий, хорошо, даже в сфере фармацевтики? Ну, слушайте, на самом деле их много больших. Ну, вот законченное дело, это Самарская область, торги по обслуживанию сложной медицинской техники, там начальная сумма НМЦК 3 с чем-то миллиарда рублей. Две компании договариваются между собой. Один говорит, я должен победить, ты мне уступишь. Да? Он говорит, ну если я уступлю, то что мне будет? Ну вот тебе 100 миллионов рублей и отстань от меня. Да? Изобрази конкуренцию на торгах, но выигрывать буду я. Все. А потом они приходят к государственному заказчику и говорят, ну вот мы между собой договорились, давайте, вот торги должны пройти так, как мы договорились, чтобы с твоей стороны никаких проблем не было. Тот говорит, ну да, давайте так и проведем. Конкуренции нет, экономии для бюджета нет. Все. Мы рассмотрели антимонопольное дело, там штрафы, ну при миллиардных торгах там штрафы не очень большие получились, в десятках миллионов рублей, к сожалению. Вот. Но уголовное дело. Представители компаний, которые договорились, их обвинили в картеле, а ту компанию, которая дала 100 миллионов, да, и ту компанию, которая приняла 100 миллионов в коммерческом подкупе, ну не компанию, а тех должностных лиц, которые эти деньги получили и передали, а замминистра здравоохранения злоупотребление должностными полномочиями. Уголовное дело в суде рассматривается. Ну, посмотрим. Пока не готов сказать, чем оно закончится. Ну, может быть и обвинительный приговор. А какие самые известные схемы сговоров существуют на госторгах? Может быть, есть уже излюбленные бизнесом или изобретаются новые, ФАС что-то для себя открывает? Можно до бесконечности рассказывать. Мы тут недавно, вот есть такой Общероссийский народный фронт, а там есть движение за честные закупки. Вот это целый там коллектив общественников, которые контролируют, а как закупки проходят, если видят что-то подозрительное, сообщают нам. И вот мы с ними сели и расписали 32 схемы различных. Вот, поэтому 32 схемы я, наверное, не перечислю. Но самое распространенное, мы выходим вместе, не торгуемся, изображаем конкуренцию. Я победил здесь, потом конкурент победил там. И дальше мы вот так вот чередуем эти заявки. Вот, в том случае, если попадается какой-то добросовестный участник торгов, да, так называемая схема таран, когда участники демпингуют, резко снижают цену, да, а потом тот, кто в сговоре там, на доподаче делает максимальную ставку и выигрывает. Вот. Есть, когда я один постоянно выигрываю, а вторая компания подыгрывает мне, а я потом с ним рассчитываюсь как-то. Там, беру его на субподряд, там, или потом вместе мы исполняем этот государственный контракт. Ну, и вариаций, вот я говорю, там десятки таких.
по количеству картелей, вот вы говорили, фармацевтика и рынок медизделий стоит на первом месте. Но со стройкой, вот с переменным успехом, там в одном году стройкомплекс выходит в лидеры, потом фармацевты, и так они меняются. Ну да, в лидерах. В стройке много. Между собой, ну, вполне возможно. Я, правда, не знаю, чего дает этот сговор. Потому что ведь сговор ради сговора не существует, да, и в любом случае там есть корыстный мотив. Я сомневаюсь, что они договариваются, кто больше получит штрафов, да, от нас. Сомнительный приз. Как вы считаете, действующих норм законодательства достаточно, чтобы успешно бороться с картелями, или вы выступаете за внесение каких-то изменений? Ну, смотрите, у нас есть поручение президента Российской Федерации об ужесточении ответственности за картели. И мы разработали законопроект, и законопроект сейчас внесен в правительство. Но вот на самом деле мер мы предлагаем много, достаточно много. Повышенная административная ответственность, ну, примерно в 2 раза штрафы должны быть больше, в том случае, если компания попалась повторно, да, за рецидив всегда надо наказывать больше. Это уголовная ответственность за сговор заказчика и участника торгов. Сейчас отвечает только заказчик, да, а второй участник, который подбил его на что-то, ну, как правило, ответственности не несет. Это ужесточение санкций по уголовных санкций за картели с 7 до 10 лет лишения свободы. Это специальные составы для акционеров, генеральных директоров и членов советов директоров компаний, если они участвуют в картеле. Это конфискация имущества, это реестр участников картеля, когда компания признана виновной в картеле, она попадает в этот реестр, и так же, как компания, попавшая в реестр недобросовестных поставщиков, лишается права участия в торгах. Но это вот основные, наверное, положения, на самом деле их там намного больше. Спасибо вам большое за интересный разговор. Я напоминаю, у нас была в эфире программа у редакционного камина «Фармвестник». Оставайтесь с нами.